Приветствую вас, дорогие друзья! С вами я, Максим Грушко, и вы смотрите канал Анапчане. 2 января 2022 год. Поздравляю вас с наступившим Новым годом. Сегодня у нас в Анапе типичный день южной зимы. Зеленеет трава на газонах, температура воздуха около плюс 4 градусов. Но обещается, кстати, похолодание, даже мороз на ночь до минус 2 градусов. Приглашаю сегодня прогуляться по новогодней Анапе, по самому центру, и посмотреть, как гуляют люди и что у нас в Анапе происходит. Сейчас мы с вами находимся на улице Крымской. Это центр Анапы, район центрального рынка. И вы видите, какая большая лужа. Вчера у нас в Анапе целые сутки, с утра до вечера, до ночи, пожалуй, шел дождь. И как итог, опять чрезмерные скопления дождевой воды, скопления луж. Но вот в новогоднюю ночь, тем не менее, все-таки вроде бы там 2-3 часа не было дождя, то есть вот в полночь, там, в час вроде бы не было дождя, и в 2. Потом ближе к утру он пошел. А так вот вечером 31-го был дождь, вчера целый день был дождь. Ну, сегодня обещают по прогнозу, то, что будет не просто дождь, а еще и мокрый снег. И причем это будет с усилением ветра, но это вот ближе к вечеру будет. Сейчас у нас вторая половина дня. И вообще прогноз на ближайшие 10 дней, прогноз погоды на Анапу, это вот пасмурно. Температура воздуха будет, примерно до плюс 10 градусов. Вот единственное, только будет заморозки ночью со 2 на 3 января. И потом с завтрашнего дня уже будет потепление. Это у нас пересечение улицы Крымской с улицы Краснозеленых. Здесь тоже прямо невероятные заводи. Элемент городского ландшафта — прудик. Ну, на самом деле, здесь будет газон, но пока прудик. Ну и, конечно же, резиновые сапоги, ребята. Сегодня тоже надел резиновые сапоги. И в межсезонье у нас в Анапе прямо-таки... Да что в межсезонье? Вон в августе в резиновых сапогах можно было ходить. В этом году в Анапе подорожал курортный сбор. Стал 30 рублей в сутки с каждого человека, который приезжает в Анапу на отдых. В прошлом году был 10 рублей. И на средства, собранные в прошлом году вот по курортному сбору, были установлены 14 новых туалетных модулей, но в основном в центре Анапы. И 30 числа они начали свою работу. Сейчас проверим, продолжают ли они работать. Вот один из новых туалетных модулей, бесплатных. Это у нас пересечение улицы Крымской с улицы Красноармейской. Давайте проверим. Заперто. Заперто. Не заперто. Одна кабинка из 3 работает. Причем на тех 2 не то чтобы там было занято, что там зеленый индикатор. То есть там кто-то вот именно запер снаружи. Оставил одну кабинку, видимо, работающими. Ну, посмотрим, как оно дальше будет. Конечно, у нас сейчас такая погода, что не очень располагает к прогулкам. Вот особенно вчера, когда люди жаждали прям погулять 1 числа.
постоянно шел дождь, и не просто моросящий, но даже больше, чем моросящий. Конкретно заливал. В прошлом году, в самом начале года, погода радовала. Но посмотрим, что будет в этом году. Вроде бы вот сегодня, завтра, послезавтра будут еще дождливые дни, а потом следующие 7 дней будут просто пасмурные. Посмотрим, когда в этом году в Анапе объявится первый солнечный день. Очень интересно. Но тем не менее температура воздуха у нас преимущественно плюсовая. И есть, конечно, еще такое дело, что ветер там 10 метров в секунду вот ожидается к вечеру, к ночи, который принесет похолодание. Потом завтра будет снова ветер на потепление ориентированный. Ветер тоже у нас в межсезонье в Анапе определенный дискомфорт доставляет. Ну, и при проживании, и в частности при прогулке вдоль моря, по пляжу, вдоль набережных. Еще пару интересных новостей от наших соседей. Вот одна новость из Краснодара о том, что в Краснодаре-то в краевом центре фейерверк был запрещен. Вот в Анапе был фейерверк, и люди выходили. А в Краснодаре была такая новость, что фейерверка вот именно организованного не будет. В Анапе фейерверк был в час ночи. Наталья в это время уже спала. Но мы никуда не пошли. У меня где-то в полночь начала болеть голова. Плюс там было холодно. Плюс 2 градуса всего дул ветер. Мы решили никуда не ходить. Ну вот. А я фейерверк посмотрел из окна. И тоже потом лег спать вскоре после этого. Ну, в общем, нормально так встретили Новый год. Была бы, конечно, погода лучше, потеплее. Конечно, пошли бы, наверное, погуляли, но по холоду не особо хотелось идти куда-то гулять. Ну и еще одна интересная новость. В Новороссийске утром 1 января прошел спортивный забег трезвости, который стартовал в 10:00 на набережной Новороссийской. И среди участников там были глава Новороссийска Андрей Кравченко с детьми и известные также в городе общественники, но в Новороссийске профессиональные начинающие спортсмены. Ну, в общем, очень интересная инициатива. 1 января, 10 утра называется. Действительно, вот во всех смыслах, наверное, кто пришел, это действительно был забег трезвости, да? А так, конечно, ну, я представляю, сколько вот, допустим, в Анапе стоил фейерверк. Он был в час ночи. И вот вопрос следующий у меня, да? То есть какой процент детей в это время бодрствовал? Потому что понятно, что и взрослым нравится фейерверк, но и детям тоже же, да? Наверное, можно было бы какой-нибудь централизованные фейерверки пораньше организовывать. Ну, также были в полночь традиционные фейерверки отовсюду. Вроде бы у нас в Анапе обошлось без всяких каких-то проблем, связанных с запуском фейерверков. Ну, в принципе, у нас сейчас такая погода, что, наверное, вот я бы не рекомендовал вот именно из-за такой погоды приезжать в Анапу, чтобы погулять по набережным, полюбоваться морем. Конечно, море хорошо в любую погоду, но
когда будет первый солнечный день? Вот в чем вопрос. То есть я смотрю, прогноз на ближайшие 10 дней, все пасмурно, вот без прояснений просто. Видимо, из-за глобального потепления вот на Анапу пошло больше водных масс, больше пасмурности, больше туч. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы все-таки были солнечные дни. Еще Новый год она встретила уже с новым принятым генпланом. И надеемся, что уже какие-то улучшения начнутся, ну, вот, сразу после праздников, да? Такой думаешь, ну, было бы классно, если было бы так. А то сейчас идешь, да, по улице Гребенской, и время от времени дорогу преграждают такие массивные лужи. Хотелось бы, чтобы дренажная система в центре Анапы была улучшена в соответствии с новым генпланом. Я надеюсь, что в новом генплане это предусмотрено. Ну да, конечно, предусмотрено. По поводу цен на номера в отелях, гостиницах, гостевых домах наблюдается некоторое повышение, но я бы пока что сказал бы, что вот в пределах 10, максимум 15%. Может быть, потом весной, ближе к лету, цены еще как-то переиграются, может быть и нет. Как бы я что-то сомневаюсь, что цены будут ниже, ну, то есть станут ниже. Станут ли они выше? Это будет зависеть от многих факторов. Ну, понятное дело, от спроса, да, в первую очередь. Обратите внимание, то, что вот эту весьма неоднозначную, противоречивую композицию, по мнениям многих людей, переотставили подальше от моря, чтобы в очередной раз не смыло, и поставили вот здесь вот рядом с аркой на входе на пляж и вообще вот на лаунж-зону. Ну вот опять же, да, в Новороссийске у нас забеги трезвости, в которых принимает участие сам мэр Новороссийска, а в Анапе у нас вот такое на пляже. Да. На пляже возле моря еще более ветрено, чем на улицах города. Вот здесь прям таки ощущаешь всю вкрадчивую прохладу северо-восточного ветра. Он уже где-то метров 10 в секунду, по крайней мере в порывах. И мне кажется, что усиливается. Ну и как видите, на море шторм. И все же, если вы сейчас находитесь в каком-то другом городе, есть возможность приехать в Анапу, можете приезжать, проветритесь на славу, как говорится. Вот она, мощь морской стихии. Но море сегодня вот реально зимнее, мне так кажется. А вот расширенная территория лаунж-зоны. Она была в этом году, уже в прошлом году, сделана для того, чтобы все поместились
для новогодней тусовки. Ну и погода была такая, что реально все поместились. Если погода была, конечно, лучше, то, может быть, опять бы были бы проблемы с размещением людей на вот этих лаунж-зонах. Так, в принципе, более-менее поместились все в новогоднюю ночь из тех, кто хотел выйти вот именно тусить в городе. Да, вот в каком-то городе забеги трезвости, а в каком-то городе неоднозначные декоративные интерпретации новогодних елок. Ну, как видите, сегодня тоже особо нет желающих здесь тусить. Люди приходят, смотрят на море, делают фотки. Ну и что делают дальше? Уходят, в принципе, по городу гулять, так как минимум градусов на 5 теплее. Вот здесь ощущается, если в городе действительно там у нас плюс 4 сейчас, действительно вот на плюс 4 ощущается. Здесь уже где-то 0, минус 1 ощущается так. Много качелей в этом году на расширенной лаунж-зоне. Всем хватает. По крайней мере, сейчас. И, кстати, вот снова начало что-то моросить. У нас сегодня вечером ожидается мокрый снег. Интересно, выпадет ли снег? Совпадет ли так, что минусовая температура наступит одномоментно с выпадением снега? Тогда снег может ночь пролежать следующую. Ветер начинает дуть более порывисто. Опять какие-то осадки начинают идти с неба. В общем, погода опять сегодня не очень. И это все равно не мешает многим-многим людям приходить сюда. Он уже стабилизатор поворачивается в сторону дуновения ветра. Прямо такая плотная тусовка, ребята. Толпы людей. Наверное, многие уже доели сегодня салаты. Ну, по крайней мере, мы с Натальей доели. Люди вышли посмотреть на Новый год, да? Как он начинается в Анапе у нас. Друзья, желаю вам всего самого наилучшего в наступившем Новом году. Ставьте лайки этому видео. Кто впервые на канале, смело подписывайтесь, делайте репост. И до новых встреч, до новых репортажей, до новых обзоров. Меня зовут Максим Грушко. Всем покедова!